Друзья мои, всем привет! Меня зовут Аникеев Станислав, каркасные дома строю профи, город Рязань. Мы занимаемся строительством деревянных каркасных домов. Сейчас на улице уже конец лета, скоро осень, соответственно похолодает. И для многих, как наших клиентов, так и просто людей, которые планируют себе строительство деревянного каркасного дома, является очень важным моментом, как отопить дом. И на самом деле это действительно очень важный вопрос по двум причинам. Первая причина заключается в том, что не все люди знают, какие есть способы отопления дома. А вторая причина заключается в том, что в связи с последними событиями оборудование очень сильно подорожало. И плюс из-за санкций не все к нам доезжает, а то, что доезжает, соответственно, стоит, как я уже говорил, очень дорого. В общем, на примере своего дома я хочу вам рассказать об основных способах отопления деревянного дома, дать рекомендации о покупке оборудования, рассказать о очень важных опциях, а также открыть один из очень важных секретов, о котором, по крайней мере, я этой информации в интернете не находил. В общем, как сэкономить на покупке котла до 50% от его стоимости. Я не оговорился, именно до 50%. Вы должны запомнить для себя одну очень простую вещь. Вне зависимости от того, из какого материала построен ваш дом, он может быть у вас деревянный, кирпичный или блочный, существует 5 традиционных способов для его отопления. Первый способ — это, конечно же, отопление дома при помощи традиционного газа. Но минусом является то, что не к каждому дому можно, к сожалению, подвести газ. Второй способ — это отопление дома при помощи электрического котла. Минусом этого способа является то, что в дальнейшем у вас будут очень высокие коммунальные услуги. Третий способ — это отопление дома при помощи электрических конвекторов. Плюс, конечно же, в том, что монтируется все это очень быстро, а минусом является то, что в дальнейшем будут также очень высокие коммунальные услуги. Очень редкий способ четвертый — это отопление дома при помощи традиционной печи деревенской. И пятый способ, на мой взгляд, он является самым оптимальным, это отопление дома при помощи дровяной печи камина. Дровяные печи-камины производят всего лишь из двух материалов. Это либо сталь, либо чугун. И чтобы вам не рассказывали производители печного оборудования и продавцы печного оборудования, чугунные камины гораздо лучше, нежели стальные. Но они гораздо дороже, нежели стальные. Чем это обусловлено? Чугун может воспринимать на себя гораздо большую температурную нагрузку, и у чугуна минимальное расширение металла при нагреве. Что, конечно же, не скажешь о стальных каминах, потому что стальные камины часто ведет, соответственно, у него начинает вести створку, он сифонит, могут начать выпадать окалины. И самый главный минус стального камина — то, что он может треснуть. Часто бывает такое, что производители стальных каминов делают их комбинированные, когда, допустим, корпус у него стальной, а створка у него чугунная. Но, несмотря на все на это, у него опять же может повести корпус, из-за чего будет плохо закрываться створка, и плюс ко всему он может треснуть. Именно этот камин от хорватского производителя, это компания Пламен, модель этого камина Альберта. Он рассчитан на площадь дома порядка 80 метров квадратных. Он может отопить кубатуру порядка 200 метров кубических. Номинальная мощность его 8,8 киловатт. Я могу этот камин отнести к классу выше среднего. По стоимости на сегодняшний день он довольно-таки не маленький. Конечно же, это не премиальный камин, но это, поверьте, не бюджетный камин. На его примере я хочу вам рассказать об основных опциях, которые должны быть в чугунном камине. Мощность камина должна соответствовать площади и кубатуре дома. Если размер строения превышает мощность камина, в таких случаях вы будете его перегружать излишним горением, а от перегрева чугун треснет. Если помещение меньше рекомендуемой мощности камина, тогда, работая в своей номинальной мощности, он будет давать тепла гораздо больше, чем необходимо, что приведет, соответственно, к перегреву дома. А если вы будете затапливать камин на минимуме, тогда сажа не сможет выгорать, закоптится камин и дымоход. В общем, выбирайте камин, мощность которого соответствует размеру дома. Следующая важная опция — это двойной дожиг домовых газов. Она позволяет более эффективно использовать топливо. Эта функция сохраняет дымоход с минимальным количеством сажи и копоти. Топливо в печах с двойным дожигом сгорает практически полностью с минимальными выбросами в атмосферу. Отверстие в двойной задней стенке говорит о том, что на этом камине эта опция присутствует. Также очень важной опцией является система чистого стекла.
Такая система создает и направляет воздушный поток, который отсекает возможный нагар на стекле. Поток под действием температуры в топке меняет свою траекторию, опускаясь в нижнюю часть стекла, воздух потока идет на горение и участвует во вторичном дожиге. Поэтому система «Чистое стекло» одновременно является и подачей воздуха на вторичный дожиг. Последней, на мой взгляд, важной опцией является подача воздуха извне. Определить ее наличие можно по отверстию в задней части корпуса. Ее производители ставят на камины стоимостью выше средней, и она очень нужна. Если в доме плохая вентиляция, для образования тяги камин будет засасывать воздух со всех возможных щелей, окон, входной двери и так далее. В итоге появляются мостики холода, образование конденсата, сквозняки и много чего неприятного. Поэтому если у вас есть возможность взять камин подороже, но с функцией подачи воздуха извне, то обязательно берите камины с этой опцией. Пока снимал видео, уже похолодало, я одел теплую кофту, и как раз есть повод задуматься о покупке камина. Я буду подсматривать в бумажку, чтобы не запутаться в цифрах. В общем, давайте теперь поговорим о стоимости, способах приобретения и, конечно же, способах экономии. В общем, рекомендуемая розничная цена этого камина в Российской Федерации равна 161 345 рублей. Это если мы говорим о таких крупных площадках, как печь.ру и камин.ру. Есть на некоторых сайтах стоимости подороже, ну давайте опираться на рекомендуемую розничную цену. Я делал запрос через сайт pech.ru о стоимости доставки, и доставку мне посчитали в 12 тысяч рублей до Рязани, это без выгрузки, грубо говоря, до подъезда, либо до дома. Выгрузку в любом случае нужно вам организовывать самим, весит он порядка 140 килограмм, сюда еще нужно минимум 2-3 человека, которые будут вам выгружать. Считайте еще дополнительно, минимум 5000 рублей. В итоге что у нас получается? 161 345 рублей это камин, 12 тысяч рублей это доставка, отдельной газелью они вам все это привозят, 5000 рублей это выгрузка, итого общая сумма 178 345 рублей. Опять повторюсь, это стоимость этого камина с покупкой в Москве и с доставкой до города Рязань. Но есть еще альтернативный способ, это приобретение отопительного оборудования через Беларусь. И он абсолютно легальный, пусть вас не пугает то, что вы заказываете оборудование в другой стране, вам также его доставят и оплатить вы сможете без каких-либо проблем. Я сразу же хочу сказать, что я ни в коем случае никого не рекламирую, я просто вам рассказываю, как можно приобрести оборудование и на этом сэкономить. Есть белорусский сайт, называется он «Купи печь», и стоимость этого камина на момент съемки 3990 белорусских рублей, что в переводе на российскую валюту, на наш рубль, является 119 147 рублей. Доставка с Минска до Рязани обошлась ровно в 6000 рублей. Это доставка компании DPD до терминала. Плюс сюда давайте считаем в среднем 2000. Это доставка газелью до вашего дома. И те же самые 5000 рублей это стоимость оплаты работы грузчиков. Что у нас получается? 119 147 плюс 6 плюс 5 плюс 2. Итоговая стоимость 132 147 рублей. Как вам разница? А она равна вообще-то 46 тысячам. Я считаю, что это на самом деле очень большие деньги. Не стоит переживать о том, что вы заказываете в Беларуси. Просто заходите на сайт «Купи печь», выбираете необходимую модель, оставляете заявку, с вами связывается менеджер, вы с ним согласовываете доставку, обозначаете адрес, он все сам рассчитывает, выставляет вам счет, вы через карту нашего банка, просто через приложение оплачиваете и, грубо говоря, в назначенный день получаете камин и радуетесь сэкономленным 46 тысячам. Когда я выбирал камин, я обратил внимание, что на их сайте было очень много разных моделей со скидкой в 50% от нашей рекомендуемой розничной цены, грубо говоря, в Российской Федерации. Но они мне не подходили, я выбирал именно определенную модель. В общем, делайте сами выводы, я вам дал советы, а вы уже решайте, будете вы их принимать или нет. На этом у меня все. Пока-пока.